остро социальный. Кого-то этот вид искусства радует, кого-то раздражает, кого-то просто интересует, но ни одного человека он не оставляет равнодушным. И говорю я о граффити, уличном стрит-арте, об искусстве улиц. Меня зовут Галя Карен, подписывайтесь на мой канал, вы будете в курсе культурной жизни Барселоны и не только Барселоны. А сегодня мы погуляем по местам, где можно посмотреть граффити. Искусство граффити существовало с незапамятных времен. Это те самые росписи стен, пещеры в первобытные времена, Древняя Греция, Рим, также Древний Египет. Все это взаимосвязано. Это искусство росписи стен. Сейчас это неотъемлемая часть нашей жизни, нашей культуры. И граффити всегда имело социальный, остро социальный и политический окрас. Это форма протеста. И как форма протеста это искусство зародилось в США в 40-е, 50-е годы. Центром стал Нью-Йорк. Неразрывно искусство граффити связано с культурой хип-хопа. Там, где роспись, надписи имели важное значение, так же, как музыка и танцы. То есть всегда это носило некий социальный подтекст и начиналось просто с простых надписей. Потом граффити начали усложняться, и впоследствии появились уже большие муралы. Муралы – это росписи огромных площадей на зданиях и на стенах. В Барселоне также, как форма протеста, граффити появляется где-то после эпохи Франко и существует до наших дней. Кстати, Барселона является одним из мест, где искусство граффити занимает наиболее культурное и важное значение в жизни города. В Барселоне искусство граффити развивалось своим путем. В 70-е годы, после того, как закончилась диктатура Франко, это все еще имело политический окрас. Молодежь протестовала против политических репрессий. Дальше, 80-е годы, в основном это была борьба за независимость Каталонии. Перед Олимпийскими играми 1992 года в Барселону начало приезжать большое количество туристов, и Барселона привлекала именитых художников. Муралы, росписи на стенах становятся более сложными, интересными по цвету и не всегда уже имеют политический окрас. Художники используют разные материалы, в том числе это могла быть и аэрография. Граффити многими воспринимается как вандализм. Но дело в том, что так как это неотъемлемая часть уже нашей культуры и никуда от этого не деться, например, в Барселоне городские власти по-иному подошли к этому вопросу. Есть зоны, где можно рисовать, есть зоны, где просто даже разрешено. Каждый художник может зайти на сайт Аюнтамента городской мэрии и выбрать себе место. И рисунок будет висеть несколько недель или, может быть, даже несколько месяцев, пока его не сменит другой художник. И Трес Чименеас – это одна из таких зон, где разрешено рисовать. Кстати, Трес Чименеас – это бывшая фабрика. В Барселоне таких объектов очень много. Но перед Олимпиадой 1992 года многие были демонтированы. Но городские власти решили их оставить как часть культурного наследия города. В сердце одного из самых небезопасных районов Барселоны, Раваль, находится известный мурал американского художника Кита Харинга. Нарисован он был в 1989 году для местных проституток и наркоманов, чтобы защитить их от СПИДа. Стена так и называется «Вместе мы победим СПИД». Сам известный наркоман, художник, муралист Кит хотел таким образом показать пороки современного общества. В этом году, когда была нарисована стена, 1989 год, это вызвало грандиозный скандал и протесты среди местных проституток и их сутенеров. Полиция была даже вынуждена выставить охрану.
Кит не дожил до сегодняшних дней, он умер в 1990 году, а в 1992 году на том месте, где была разрисована стена, а это было не здесь, это было в самом ужасном месте Раваля, была построена кинотека. Но позже, когда был построен музей современного искусства, стену восстановили. Красный цвет – это символ крови, змея – это зло, вселенское зло, спит. Она обнимает любовников. Внутри змеи находится шприц, она гонится за наркоманами. То есть, в принципе, эта стена, этот рисунок поднимает остро социальные темы. С начала 2000-х годов Барселона становится центром искусства граффити в Европе. Она привлекает художников со всех уголков мира. Стрит-арт появляется везде. Барселона становится галереей на открытом воздухе, благо, что погода позволяет. Одним из районов, который особенно выделяется, является район Побленоу. Уличное искусство, стрит-арт – это довольно подвижная область современного искусства. Почему? Демонтируются старые здания, появляются новые, постоянно что-то меняются. И художники, как холсты, используют стены старых зданий, постройки новых, какие-то временные постройки. Это очень интересно и динамично. И район Побленоу один из таких. Это довольно вновь измененный район Барселоны с очень интересной историей. Об этом подробно рассказываю в своей экскурсии по Побленоу. Дело в том, что здесь соединилось несколько эпох. Эпоха богатства Барселоны, когда богатые барселонцы, заработав деньги в Латинской Америке, особенно в Аргентине, строили здесь свои особняки, старые разрушенные фабрики, когда рабочие в начале 20-го столетия и в середине 20-го столетия переселились в другие районы, и современные здания из стекла и бетона. И когда это все приправлено граффити, это смотрится очень экзотично, динамично и аутентично. Барселонский стрит-арт подарил миру таких художников, как Блу, Эль Пес, Ариас, Семтрес. Еще одно место, где в полном объеме можно насладиться уличным стрит-артом в Барселоне, это наружная стена зоопарка Сьютат Вела. Здесь в разное время работали разные художники, и здесь можно увидеть стену длиной примерно в 50 метров и погулять, как будто вы находитесь в галерее под открытым небом. Не могу, к сожалению, охватить все одним кадром, слишком много всего. Здесь работали разные художники, и любители каллиграфии, и примитивисты, и художники, видимо, с хорошими знаниями и академическими основами. Вот, даже на стене декоративный натюрморт, декоративная живопись соседствует вот с таким вот, даже не знаю, как это назвать, комикс, не комикс, аниме, не аниме. Есть вещи совершенно потрясающие по цветовым сочетаниям, очень красиво. Иногда сюда приходят друзья знаменитых муралистов пофотографироваться. Побленоу – одно из значимых мест для Барселоны в плане уличного искусства. Здесь очень часто проводятся фестивали. В этом видео я постаралась вам рассказать максимально подробно об уличном искусстве граффити в Барселоне. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии, пишите, что вам понравилось, какие есть вопросы. И буду рада увидеть вас в новых видео. С вами Галя Карен.